Усім привіт! Сьогодні я подивився відео на каналі Савтаненко і зрозумів, що проблема нинішнього християнства в тому, що кожен вирішує, ким йому бути. Я апостол або я пророк. Але людина не може вибирати, ким йому бути в тілі в Ісуса Христа. Апостоли, які бачилися з. Живим Ісусом Христом і Його і воскресцем, то вони не спішили ділитися своїми мислями, откровеннями, доки не отримали життєвий опит. А нинішнє християнство воно повне гордості. Але діти Божі знають, признайте дерево хорошим і плід його хорошим. або признайте дерево плохим і плід його хорошим. І плід його плохим, тому що дерево пізнається по плоду. Ісус хоче, щоб ви прийшли до досконалості до... До і досконалості були досконалі як Отець Небесний. І для цього Ісус поставив у церкві, церкві по-перше, апостолів, по-друге, пророків, євангелістів, учителів для совершення діла, служення. Щоб ви прийшли в повний возраст Ісуса Христа. Сьогодні є багато різних служінь, там, хтось там хрестить, там служіння ісцеління, суд вічний і море, і море служіння. Але що Ісус Христос говорить? говорить? Ісус Христос говорить, а я не знаю вас, тому що ви не виконали волю Божу. А воля Божа це бути досконалим, бути дитиною Божою. Я рекомендую всім подивитися а це цікаве відео. З відео ви дізнаєтесь більше, ніж з того, що я вам сказав, тому що хтось -то може мене не розуміти. Многие скажут мне в тот день, «Господи, Господи, не от Твоего ли имени мы пророчествовали, и не Твоим ли именем бесов изгоняли, и не Твоим ли именем многие чудеса творили?» И тогда объявлю им, «Я никогда не знал вас. Отойдите от меня, делающие беззаконие». Как же так? Что же тебе нужно, Иисус? Иисус пришел, чтобы каждый верующий в Него был крещен Духом Святым, ходил в Святом Духе и жил в Святом Духе. Он излил Духа Святого на свою церковь, чтобы мы стали святыми. Если у вас Дух Святой, тогда ваша жизнь святая. Если жизнь не святая, тогда у вас не Дух Святой. Когда есть Дух, сила Божья, тогда мы можем наступать на всю силу вражью. Есть сила связать дьявола, и тогда мы наследуем спасение. Многие люди путают дары Святого Духа с Его присутствием. Но не подарки дают нам спасение, а реальное присутствие Духа, завоевание мира и крещение Духом Святым в нашей жизни. Почему в мире так много верующих и так много греха, зла, разврата и блуда? Потому что это является тайной. Существует много номинальных церквей, мертвых и теплых, у которых нет силы. Но детям Божьим открыта эта тайна. Дети Божьи знают, или признайте дерево хорошим и плод его хорошим, или признайте дерево худым и плод его худым, ибо дерево познается по плоду. Я апостол, я пророк, я пастор. Человек не может выбрать, кем ему быть в теле Иисуса Христа, потому что глава этого тела сам Господь. Представим тело, где каждый выбирает, кем ему быть, где так много своих мнений. Там, где должно быть ухо, кто-то захотел быть рукой, а на месте ноги глаз. Это все называется игрой с Богом. Но если Бог определил вам быть... Великие люди, как апостол Павел, апостол Петр писали свои послания в последние годы своей земной жизни. Им открывался духовный мир. Апостол Петр знал живого Христа, умершего и воскресшего. Он ходил с Иисусом по воде. Был одним из трех апостолов, которые стали свидетелями пересечения миров, когда Иисус встречался с Илией и Моисеем на горе. Апостол Павел был восхищен до третьего неба видел рай и слышал неизреченные слова, которых человеку нельзя пересказать. Они трудились до изнеможения, с великой заботой о всех церквях, кто сравнится с ними. Но эти избранные люди, имея такие откровения, результат и такие близкие отношения с Богом, не спешили высказывать свои мнения, учить кого-то, пока не приобрели личный опыт. И сейчас их посланиями пользуется все человечество на протяжении тысяч лет. Матфея, 7 глава, если мы читаем, мы видим там, Иисус говорит, многие люди придут и скажут, мы бесов изгоняли, мы пророчествовали, мы чудеса творили, а Господь скажет им, а я не знаю вас, вы не исполнили волю Божью. А какая же воля Божья? Совершенство. Чтобы мы были совершенны, как совершен наш Господь Иисус Христос. Ефесянам 4 глава, 11 стих, 12 стих. «И он поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных учителями и пастырями». К чему? Есть церковь Божья. Что здесь происходит? Совершению святых. Для чего? На дело служения. То есть, если я пастырь, если я служитель, апостол, или там пророк, или евангелист, в моей жизни я должен приводить людей к чему? Ты думаешь, вот пастырь нудный опять, вот Пасха испортил настроение, такая проповедь нудная, чем он тут занимается, нудит опять. А? Сатана пошел вон. А а я людей исцеляю. А у тебя какое видение? А я пророк, я пророчествую. А у тебя, а у меня служение веры. А у меня я в откровении, только книгу откровения, разбираю суд вечный. Помните, да, начатки учения? Вера, крещение, возложение рук. А у меня служение, возложение рук. А у меня крещение, я всех там крещу. Так вот, что сказал Иисус и что говорит Павел на эту тему? Иисус говорит, а я вас вообще не знаю. Как? Мы же вроде бы там бесов типа гоняли. Видать, вы их загнали вообще.